Стучит мороз в обоче натопленной избы. Не лечь мне этой ночью перед лицом судьбы. В луче луны высокой торчок карандаша легко ложится в строку раскрытая душа. И радостно мне вновь перебирать года, и буковками в слове горит звездой звезда. И слово помнить не с кем, и молвить было б грех, и тонет в лунном блеске собачий глупый бред.